Володимир Трошкін, Зірка, Динамо тих часів зіркових Володар Суперкубка, Кубку Кубків, призер Олімпійських ігор, Чемпіонату Європи в Чернівцях зараз не вперше. З цим містом ви давно знайомі і з командою теж можете пригадати, як відбулося, як кажуть, перші, перші зустрічі на рівні. Ну, де це перше з, Вор... з Вороню... Ворончук, Воронюк. І... Да. Варонюк. Варонюк. Потом вот, менялось, время и шло. И, ну, футболистов, конечно, было здесь. Настолько выбор был, и приглашали, и беспокоились о команде. Конечно, сейчас то, что сейчас имеет команда Буковина, в то время имела преимущество, и ее любили, особенно жители этого города. Вот это мне любовь мне запомнилось тем, что они так переживали за свою команду. Такие, даже бабушки приходили, садились на лавочке, не на футболе, я видел, а те, которые жили рядом, им нравилось, когда шум этот был, когда собиралось 20, там, сколько, вот я не помню, сколько это было. 14, 16 тысяч там Ну, нравилось. там 20 них был, это 100%, потому что не могло быть, потому что красиво все, во-первых. Город красивейший, старинный город. Здесь, как вот я что приехал, что не приехал, и вот все, ничего и почти что не извинилось в центре. Вроде здесь какой-то есть район, где строят там высотки, но здесь ничего, ни одного не вылезло. Грибка, никакого этого. И осталось настолько приятно, что у меня и молодость же, я тем более еще здесь в классе Б играю, за «Дюгол» бы 2-2 сыграли. Так что есть что вспомнить. Ну, как какие-то пальто купили, шляпы какие-то купили непонятные. Туди. Туди. Они или там румынские, или были ветерские. уже торговали все. Можно было что-то приобрести. Не, не на базаре там не а прям в магазине здесь так было. Так у нас не во всех городах продавалось все. А здесь все, все лежит, все. Люди такие, я бы сказал, лагидные. Это подходит слово, это, это совершенно, потому что, ну, я имею, конечно, здесь было... Здесь, я, я спросил специально, сколько здесь студентов учится, Потому что имея такой университет, мне сказали 12 тысяч. Университет у нас, так. А да, у нас на заводе Енаковском металлургическом 12 тысяч работало. А здесь надо было, чтобы рас, рассадить их, то есть, раз, чтобы они жили, учились. А преподавателей сколько почувствуешь количество, конечно, здесь культура была своя, она осталась и она здесь никогда не поменяется. Что мне нравится. Я еще не, не, не слышал, что кто-то гриб ну, что-то что какое-то это, чтобы голос так же разговаривал, люди сидят, чтобы кто-то разговаривал. Все культура с этого начинается, когда не, не кричат ничего. Так видно, что здесь все, все стоит на месте на своем, не надо ничего строить. Люди, люди, я еще раз могу сказать, шла И, и, и помочь. Мы даже в 1966 году и шли по главной этой улице. И с балкона нас, о, хлопцы, вы с Донбасса, да, с Донбасса, а игра был чемпионат мира. И в телевизоре что дальше еще. Он нас пригласил человек 6, мы зашли. Дочка принесла чай, там печеное, все, печенье красивое все. И мы посмотрели футбол в Вот, вот вам его и И он такой был такой довольный был, что мы просидели. Он расспросил все, кто там же у нас тоже студенты. А он, видно, преподаватель. Типа профессора, наверное. Я, ну, мы тогда не спрашивали. Так что и такое увидишь, казалось бы, ну, сейчас это вот можно Подумать о том, что с улицы пригласили. шли бы по нижней улице, да. Ну, красиво, поливалось это все. Ну, великолепно, конечно. Здесь я ничего не могу сказать. И вот я, мы давно мне думали поехать посмотреть, что, что здесь изменилось. Так я общаюсь, с Петю, я часто такую а ну, вороняком, да. Вороневороничка по, по нас отношения. Ну, нет, ну, раньше уже начальник команды был, а я вел, вел первую лигу, потом вторую, 20 как, команд. А он как приезжали, заявлялись, да заявлялись, я их всех почти же спрашивался за Петю, потому что я не знал, что почему Петя играет. Я думал, что, с Ивана Франковского, А он, оказывается, не с Черновцова, а с... Да, приезжий, с Житомирской да. Житомирской. да, да. да. Ну и такой игрок заметный был, его приглашали везде, в высшую лигу. он почему-то ни разу никуда не... Ну, видно, он пош... попал туда лет 26 уже. Так, туда да, ж... хотел туда уже ж... доживать тут. Да, да, ж... 3... до 32 это еще было хорошо, потом все уменьшалось, уменьшалось, уже 30, уже нач... тебе начинали напоминать эти 30 лет, вроде я сам, я не знаю. От ви, ви кажете про те, що ну, цікаво, було, ви помічали особливу любов, скажімо, місцевих болівальників до команди. А от ви, ну, ваша тодішня рідна команда, ви мало в ній пограли, але все-таки вона лишилася для вас найріднішою? чи все-таки э, зіркове динамо все відтіснило в житті. А в якому сенсі? Ну, ви грали за інаки, ну, там, та та, да, за рік. Я є полтора, полтора сезона, да. ну, попасть... Тоже там футбол это было национальное и есть. А в те времена, кроме футбола, развивались какие-то виды спорта. Но ну, не, не в таком количестве, чтобы люди могли заинтересоваться. Ну, там, ну, для этого же надо иметь, если есть фехтование, значит надо то иметь, то иметь. Ну, завод имел, маленький завод. Тогда спартакиады были в отдельности. Металлургических заводов, химических Украины было, а потом и Союза были даже, готовились к этому. Потому что Спартакиада народа СССР, это, было, это была машина. Мала Олимпиада. Да, машина, которую, которую закрутили, и она пока не перемолит, Давали даже коллективам, которые играли, мастеру спорт. И наш, кстати, Харьков завод завод? Не, не завод, а как же у них рядом Я маленький городок, выиграли и мастеров спорта да, Я вспомню сейчас город Чугуев. Чугуев. Да. Вот, так, так люди играли. Там, ну, понятно, что кто-то приходил. У нас, например, на область мы играли в Даже у нас работали все. Ну, освобождали там на четверг, и на воскресенье. понятно. на четверг мы играли перед своего города, да. а воскресенье уже на область, уже серьезно. Две игры юноши и взрослые игры. Очень четко. И у нас хорошие всегда были юноши, и мы за счет юношей попали в финальную часть и в финале там ну там, сильнее. там вообще люди не, не знали что такое работа на шахте там или что-то ну, у нас шахтеров мало было, у нас на своем заводе, там человека три работало, их освобождали там. Я не думаю, что от этого промышленность. Ну, свои стадионы, во-первых, с освещением были уже. На область у каждой шахты стадионы были, освещение было. Вот, вот что хочется всем почувствовать такой обстановку, как играет в Москве, при без света, ну я имею в виду со светом, что это такое, и оно придает значение такое, что все-таки свет включили, играют. Так что заинтересованность была большая, и не надо было гнать, возить кого-то. Все на месте, все тренировались. А сколько вы тренировались в тот час, ну, аматоры, мои было были еще до, до да, там немного собирались. Ну, многие могли вообще не тренироваться, потому что игра, это по игроки, они а не... Они настолько хорошо играли, в не во всех одинаковых Одна сильная, другая так. И, э, А потом Вы потрапили в Мрию? То -то, фактически... ну, в те времена, конечно, я, я, я зашел в шахтер стремился попасть. Но получилось так, что в армию пошел, меня обвезли, и я попадаю в Киевский округ. Вот тогда хозяином был в Вар и вот это я попал, и мне стало было не так уж хорошо, потому что там одни мастера спорта. Скаки. А я пацан, все, и получилось так, что поехали на сбор, и со сбором я приехал уже игроком основного состава. Вот это меня все-таки тренеры, тренеры фамины был, Николай Федорович, хорошие тренеры были. Ну и сразу тут же смотришь Динамо и сам играешь со СК. Хотя там народу ходило тысячи 5 но люб... свои болельщики в СКА у нас были даже. Ну, конечно, у нас в СКА все мастера спорта тоже. Все игроки «Динамо», те, которые уже закончили, все играли там. Ребятам там помогали в квартире давать. У нас был командующий очень болельщик около «Киевской». Старался в квартире дать кому-то там старшину. Тогда уже старшину назначили, например, ставка, у него 200 рублей ставки А потом присмотрели шахтер, Черноморец. Черноморец я вообще написал заявление, потому что кто-то меня там сбил, и я после армии хотел пойти в Черноморец. Но я там не был ни разу видно, Динамо узнала, что я меня забрали оттуда, перевели с этих войск во внутренние, я еще служил, там скандал был. И вот это я попал в Скакиевское. Служила она это реально трошки? Да, ну, сначала мы в этой, у нас там есть такая крепость возле арсенала, и мы там спортродами была. Ну і потренувалися, а потім я вже ні разу ні форму не одягав. Поїхав на збори, приїхали вже, служил, служив, все. Ну, было нам, нельзя было шататься там. Повіряли по мене, але все одно. Я, я думаю, що э, ви неображені на, на долю за те, що не потрапили в шахтар, и Динамо, все-таки ну, виграли выиграли майже все, що можна було в той да, час. Ну, как раз Я застал всю, всех игроков, начиная от Турянчика, кончая серебряников. Э, Серебряника. Это попасть, поиграл вот с ними. Это фантастика. Конечно. И повторить это нельзя, потому что я даже иногда не знал и не помню, что я делал. Насколько переживаешь, когда 100 тысяч, ну, когда -то, да, после того, что они Стали три, эти, чемпионами в кряду, ну вообще, я не представляю, как будет, команда три раза занять это. А я как раз пришел в 69 году, в осень, реализовался. Ну и вот это пошло. Потом поколение у нас поменяло все-таки потихоньку. где игроки ушли, новые пришли, там Голотова привезли. Потвиенко назад забрали, Кировограда, ну, Кроме Колотова, у нас был, а то все украли. У нас Україна. Все. Очень много. У нас сколько у нас черновиц же был. Да, да, і Хлус, Ну, по пізніше уже. Да, Хлус, бойка. Бойка ж играв, юлки там. Ви навіть встигли вкусити смак Олімпійської нагороди? Ну, Олімпіади це особливі не, змагання? Можна сказати, так. очень тяжелая подготовка была. Может быть, правильно, она неправильная. Нас вывезли за месяц в Америку, и мы месяц сидели до Олимпиады, там, там по 40 градусов жара. И чего мы там могли месяц сделать, я так не понял. Загорать, что ли, все Ну, это, конечно, одно такое могу сказать. Если бы не Лобановский, никогда ничего не было. У нас же не хватает дисциплины не хватало, того не хватало, этого не хватало. Многие люди не понимали, что они играют, играют, да еще в каком клубе. И сейчас есть. Вот в чем дело. А вот профессионализм, вот что... он нам дал все, чтобы мы не поняли, что это такое. Что такое футбол, что такое команда профессиональная. А так бы обязательно какой-то взрыв был. А тут проехали как, как на Санта все. Проскочили всех это, Особенно Голландии. Вот это мы. когда их разорвали, они, они должны были чемпионами, а не немцы быть. Там случайно 11-метровые, там все это непонятно. Ну, выпадковости не бывает, да? Ну, Майсла, что. У них две же команды, в принципе, основного. Ну, Фейнорд и ну, они а, все а, играли в сборной, там, браво, боже мой, там, они как побежали, там, это новшество было, мы немножко у них взяли, но у нас оказалось, что мы не знали, что у нас звезды играют, такие как Колотов, у нас же не было, это сейчас делают, пиарятся, и потом они друг с другом дерутся. Машки. Да, это тоже неприемно, да. Это потому что вот это профессионал показывает первое сразу, первое сразу, что ну разве можно, вы как угодно могли разойтись, если тот баран, этот такой, надо было понять, кому уйти и не идти на обострение. Это же вот вы сами заговорили, мне интересно, вот как вы с вашим... А мне что-то легче было или кому-то легче было? Я вставлял, мне вставляли, все это же футбол. Ну, никто же не бросался, ни... ну, может быть было толкнул, толкнуло, там это, но... Тихо, <силит> вот я. Я даже привет. за этот эпизод не хочу разговаривать, потому что им, им играть вместе, это норм, не то, что нормально, это ненормальное нормальное явление. Но ну, они там победятся, делая в этом. Нам посмотреть всем хорошо чемпионат Европы удачно, что хоть вышли с группы, потом еще все сложнее все сложнее, сложнее. Европа так иногда кажется, что чемпионат мира можно проскочить где-то. Да, бывает, Бывают там две команды, которые... Не такие сильные, скажем так. например, она попадет под Англию там, или еще что-то, там чувствуется разница моментально. А вот Европа вообще страшно. Это еще, если сюрпризы, раньше были как-то сюрпризы, что то интересно было. И игроков же не так много знали фамилии. И вот пройдет чемпионат, а то звезда, а он там такую игру показал, ну мы же игры не смотрели в те времена, 70-е годы, и позже не смотрели, а остальное, елки. -по. Чемпионат Европы, это вообще это розыгрыш обалденный, если так вот подумать, это можно показать себя, вот такие игроки, какие есть, как. Ведут. Ну и тут же, опять же, надо опять ее скомплектовать, команду так, чтобы... Все отдали то, что они умеют. А многое остается непринимая. Игроки все одинак... не, не одинаковые, все, все хорошо. Не хорошо, что они не одинаковые. Вот сейчас как тренируют детей, они приходят одинаково. Ну это вот одинаково, как запчаст, знаете. Только рыдали, он делает, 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 раз-раз, раз раз. раз, раз Раньше брали с изюминга какой-то, обязательно. Ну, это давал дво, больше дворовой футбол. Сейчас его нет, он уже умер, по-моему. Есть процентов да. 2 или 3, то это хорошо. Да. Но да. То мы потеряли, потому что убили все в дворах площадки, они стали никакие. Раньше их сами красили, те, кто играли. А они выходили что играть, дети да. С отцом выходил, играешь ты. Спокойно, маленький, ты большой, но играй. Дали тебе, не дали, позицию, но ты должен это, играть. И вот это давало. Быстрее росли, быстрее. Все-таки родители а играли все. Как все в футбол играли все, все умели. Не, не так лезли, а теперь наоборот. Они лезут, вроде его знают, а знать его некоторым и не придется никогда узнать. Потому что футбол это, ну а, купили, того продали, это, да не это где. Там столько потом еще надо шлифовать, все делать, чтобы люди, он бразилец, но он не может играть, бывает игрок, ну вот не, не, не то. Надо же менять. А тогда была Украина, любую команду класса Б, класса А, поехали, посмотрели. И так много не смотрели так. Месяца два туда съездит, раза два человека. Можно брать. И одного берут или два. Не было ж такого. Раз, другое, второе, в другую сторону. Такого не было. И, наверное, от этого и футбол не страдал. Потому что, ну как Динамо. Динамо, конечно, столица. Выбирает, что еще хорошо. Вот даже республики были какие-то. Азербайджан свой футбол, армяне свой, попробуй в Армении выиграть в, этом, в Ереване, а в Азербайджане какие звезды, там же свои ходят, может, может, да я вообще не представляю, там так уже накрутят, что если я обыгрываю, или не чувствую, сыграл, не в чем, это... успехи. Да, потому что дома мы их в любом случае обыграем, и еще какая-то была у нас... Вот мне чего нравилось, что мы даже ничего не сыграешь, недоволен ты дома, такой ну, трагедия. у вот, Васильевича у него не было так, он на любую игру, товарищеская, не товарищеская, я чего у него спрашиваю, Васильевич, я что ну, это же деревня, там мы приехали. Надо играть, как вы играете, и показывать. Я говорю, ну сколько ж показывает. А, этим, оказывается, он стремился стабильность. это слово я еще не говорил а его нет. Оно есть в английской лиге, в немецкой лиге. Тоже там проигрывают 0-4, но у них стабильность. Разница, разрывы между играми маленькие. Это насколько профессионализм. Их не, сами не лечатся сейчас. Сами ездят на этот, куда им сказали, едьте туда, вас там оплачено, все, но вы должны ехать именно туда. То, как вы думаете, вот Лобановского, Велич, Вин что главное у него? Он был тренер от бога, не знаю, стратег особливий якийсь унікальний, уникальный, чи там психолог, чи там ну, что... ну То, что он сделал, до этого никто не делал. Он все-таки решил ту проблему, как объединить нас. Мы что тоже не подарок были? Адекватность может не такая. Ну знаете как все. В пошел, посмеялся, пошел, думает, что это так. Что это не, не так просто. Вот это, а это непростой вопрос, тем более у нас, у нас не хватало там деньги какие-то, что-то это. Но единственное, что нас спасало, это в Киеве их никогда не было. А это было престиж, что ты играешь в киевском динамо. Какой там деньги что там, никто не, об этом не говорил. Вот что. Потом попозже уже пошли, после 86-й год великолепнейший. Тут Лобан больше имел время и подготовил. У них хорошая команда была. Я, мне так нравилась команда. Шахтеры. Это, клубы же были какие, можно было поехать и тебе покрутят так, что не спится иногда. Вот и. Это. А сейчас мы что стали, Значит, 12 команд делать там. Ну что делать? Из них 6 они не могут сопротивление дать, они не могут, не хватает им финансов, чтобы платить, чтобы работать, чтобы он же... они и так терпят, пацаны. Не все, а приходится. А как вы думаете, не, не за сильно, возможно, разбаловал на певному уровне футболистов, ось цей капитал, который там... Ну вот есть, в Харькове был, конечно... Нет, это он сделал, как должно быть. Но те же команды не могут иметь то, что они имеют. Вот в чем дело. Там можно наказать, можно это. А бывает, что накажет тренер, а президент не хочет этого, думает, а пройдет, жалеет. И у него же нету там три человека за спиной. А, поменяем его, мы продадим его тоже все в рамках сейчас очень сложно с заявкой, с переходами, все надо делать, все выполнять надо. Я же еще отвечаю за трансферы футболистов. Вот сейчас вся западная Украина едет играть в Венгрию, Польшу, Словению, Словакию. А все пацаны уезжают. 80. Те, которые что-то... Ну, некуда его никто не берет, потому что нету в области команды даже. И они уезжают подыгрывают, работают полдня там. Вот это я этим занимаюсь сейчас. Привод... в Венгрии вообще красиво, У них есть 50-километровая зона, что они прописаны там. И дает это любовь. Вот он на велосипеде поехал, сыграл, вернулся назад. Почему-то они все оказались в этой зоне. Все прописывались ну а что вы нашли нашли дорогу ну а что теперь Чи не за богатого решили россии вы же когда играли, ну все таки нет вот для меня например я не может другие кто-то подруга дома по кто вот. нет у нас вот не было такого чтобы нам не говорили что вот вот как раз да Владимир Дмитриевич при, и можно сказать он уже про свои стосонки с вами? Ну. Ну, у нас ага. вообще, потому что тогда все-таки класс Б был, назывался, не просто класс Б, да? Да. Первая класс, это значит класс. Класс, конечно. Да. Так было там у кого учиться, имели игроков, ну, смотри как правильно, Смотря 4-5 человек, у которых за 30 тогда было. Но они же играли, тогда. их не надо тренировать было. Они школу пацанам давали, а молодые всегда были. Два человека, минимум два человека всегда были молодые, которых ставили, меняли только, да? То была федерация придумала, что это да, сильно надо делать, а потом ничего, по крайней мере. И вот кто уже играл, а я ну, так и получилось, Коньков играл, Краматорский, а я его вижу, пацанёна какой-то, да и я ж выскочил. И нас там где-то и крикнут на нас, где-то еще что-то, потому что люди ж опытные. Потом Мороз играл там в другой команде и получалось, что они потом все в Шахтере оказались. Я туда прыгнул далеко, а, а они оказались в Донецке. Все звяйцев, я его видел по группе подготовки. И все, и вот так вот получилось, что, ну то, что мы сказали, когда почему у нас, у нас был еще футбол Республики, которые имели свою школу, Переоденьте любой эту форму. Как говорили в Запорожье. То, увидишь, все кто. равно увидишь, кто. Все равно ты бразильцы пускай придут. Это, так что и каждая республика давала свои. И школа была, велисый. Ну это же вообще было. Государство. Да. не школа. Государство настоящее. Да, да. А там же такие дети росли, их много. Многие были, и учились. И у них, в общем, проблем там не было вот он сейчас работает, у него 20 сколько делает? 22 заявки, а ходят 30. А 30. Ходит 30. 30 да. Те, которые ходят, значит, это уже выбрал, он выбрал. Конечно. А он же выберет то, что надо. Потому то, что... что есть у нас. Нет, то, что есть, это радость. Но ты же им чего-то научил, Елки да, да, Там да. где-то где -то... то, что ты даешь, не, не знает молодой тренер сейчас, который в любую лицензию пускай ну что он может знать? Ничего. Он вот знает, что пробежать надо скорость, туда-сюда. А мне понравилось один раз, смотрю игру, а он говорит, попроще кричит на кого-то. Попроще, да? Я говорю, как попроще? Ровно. Как попроще? Ава ау аут выбей. Какой ау аут? Я сейчас смотрю, что выбивает сейчас. У нас такого не было, чтобы я мог себе позволить, играя правым защитником. Це <гану> я можу в подкате вибити його там или что-то. Але якщо м'яч у мене, щоб я вдарив з перепугу з прибуди, спасався, у нас такого не було. Я смотрю, то думаю, хачеві там, смотрю, хачу. Там... <гану> Володимир, <гану> <гану> ви напевно, після того, як стикнулися ну, ще в класі Б, потім всю кар'єру стежили, що ось ми грали там, да, колись. <гану> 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 Це Виползли всі. Це... Наше життя, наша історія, наш динамок, Києва. У нас зовсім сприйняття цього всього, тому що Рональдо приїхав в Бразилію, коли був там кращий в Європі. Зустрів свого товариша, яким він був в одній школі. І то йому відповідає бразильські відношення цього. От тобі повезло, ти підписав реалій контракт. А я без контракту. Ти ж правильно, що єнакий, єнакий. Що там, тренера особливі якісь? Ця зв'язочка завжди з'явиться на будь-якому рівні. Але... І приємно, що ви зберегли дружні стосунки. Та не тільки я, <свісно> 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 да. скільки нас є. Звісно, приємно. Я ж пам'ятаю, він грав скористь одна шостоїла. Многі ж прийшлося з Трояновським грати. Знаешь, что он мне сказал? Да. Я мне фамилий перед игрой в Киеве играем, он же киевлянин, знаменитый, все. Ну как я его буду там бить или еще что-то, я имею в виду, играть. А он мне говорит, знаешь, он еще картает, пацаны, иди сюда, на меня. Я подхожу, давай ты постоишь, и я постою, я там по пятерке поставить и на этом закончу. Только сказал ему, он исчез, пас дали, исчез с мячом, как вроде его и Привет, еду, да? Да. Нет, вот я смотрю, стоял, разговаривал человек, он же мне говорит, нет его. Вот насколько, насколько, насколько талантливые люди были. Не, ну это надо было по он, диковец, как играл здесь, я хорошо помню, когда в шахтере он там поиграл немножко, потом вернулся в это, но он да. здесь играл. Играл. Он, ну, да, вот такое он уже развел. а какой игрок здесь был? белоусы, да Діма Білоуст. Це вообще человек. Это вообще Лив он не поехал. Он нікуди не поїхав. Да. Вот що, вот. Да. Тому що такий стадіон, люди так, ходили, так вічність. я вам дякую за розмову. Я так розумію, що Володимир Дмитрович хоче проявити гостинність і по-дальшому. тому бажаю вам, щоб ви ще повернулися з ветеранами Київських нами і ми продовжимо це спілкування. Дякую. Чудово.